Мой дедушка Никифор Феофанович Петришин получил повестку, когда достиг призывного возраста, 18 лет. Это произошло в 1943 году. И воинская его специальность была минометчик. Начал войну на Украине. Только створены третий украинский фронт, у стрелковой полки Акога заличенный Никифор Петришин, ведя бои за вызволение Паудневой Украины. Они отстреливались, начали отходить, а там была глинистая такая глинистая почва, глинистая земля, и вот миномет Астанина застрял в этой глине, он, он здоровый тяжелый, как где-то он маленький был такой, невысокого роста очень такой, ну щуплых удащалы, боеприпасов нету, все расстреляли. И, а она торчит, этот вот ну, миномет, и он вытащить его не может. Но выкапывает, он выкапывает, его, не выкапывает. Вот он же он видит, как они прямо уже подбегают. Ну и там сил, не знаю, что там хватило у него, как этих сил, он вывал этот миномет на себя, бежать вообще, но остался в живых. Но далее отстреливаться приходилось гитлеровским солдатам. 1943 год стал переломным уходе великой чинной. После разгрома фашистов под Сталинградом и на Курской дузе советские войски перешли у контур наступления, на заход. Гнали ворога со своей земли. Их послали в разведку. Это была ночь, они заблудились, расселись, то есть ну, не могли друг друга найти. Туман, ночь и вопрос по-румынски: кто идет? Дед знал по-румынски, ответил свои, там что либо что-то в этом роде. Ну и как-то прошел мимо часового, там стоял э, то ли отряд, то ли рота, квартировалась в деревне, э, румынских солдат, румынских фашистов. Вот. И э, дедушка как-то там прошел, вернулся обратно, доложил о расположении э, врага. Остальных ребят убили. За выполнение боевого задания старший сержант Никифор Пятрышин был вознагражден медалем за отвагу. Это отбывалось в 44-м под час знакомитой Яско-Кишиневской операции советских войск супротив нацистских Германии и Румынии. В результате поспяхового проведения якой была вызвана Молдавия, оттиснута румынская армия, якая у дальнейшем спынила сопротивление. Но далее была Вена, миновита у неба Австрия. Командир отделения стрелкового батальона старший сержант Никифор Петрышин салютовал у гонор Перамоги. То, что я машину вожу, это его заслуга. То, что, то, что видимо, я не боюсь делать какие-то вещи, какие-то шаги решительные, не его заслуга. Да какую роль я есть благодаря ему? Это была часть жизни. Видимо, она должна была такой быть. Для того, чтобы были, были созданы новые судьбы, для того, чтобы были написаны эти песни. Тема Великой чины войны, у которой и стратал, и радость пиромоги займая особливое место у творчества унука ветерана. И нашадка пиромоги музыканта Игоря Пашечка. Все да добав... по...